И сегодня мы вам покажем, как своими руками сделать декоративный камин. Лучик, что у тебя в ручках? Тики. Тики. Нам для этого понадобятся ножнички, коробки, обои и много-много скотча. Лучик, ты сам будешь делать? Да, ты справишься? А может, позовем на помощь папу? Кричи: папа! Будем звать папу? Давай, зови папу. Папа! Папа, пей! Пей! Папа! Что у нас тут интересно? Привет, папа! Всем Нам привет. нужна твоя помощь. Какая? Мы хотим сегодня делать декоративный камин. Лучик, что будешь делать? Камин? Да, ты нам поможешь? А из чего? Из коробок, папа. Да? Ну, давайте. Из всех склеенных частей мы будем делать один большой камин.
through the snow in a one-horse open